Привет, вы на канале Сказочные исследования. Оставайтесь с нами, и вы увидите новую сказку «Русалочка». Еще одна женская сказка. Я же правильно говорю, что это женская сказка полностью? Не совсем? Не совсем? Нет, нет, не женская. Она и женская, и мужская. Ну, то есть в каждой сказке есть такая развязка, где можно проигрывать и мужскую, и женскую судьбу. То есть и одно, и второе. То есть проигрывать разные матрицы. Очень часто бывает так, когда человек замалчивает что-то, вот когда он отдает свой голос, он при этом, общаясь с другим, ради которого он этого делает, он действительно испытывает боль, потому что он становится не собой, в этот момент предает себя. Угу. То есть, когда человек замалчивает какую-то проблему, да? Да? Или желания, наверное, свои, да? Желания Вообще все что угодно. Ну, то есть очень часто бывает так, что там в угоду кому-то, чтобы, да, мужчина, чтобы понравиться женщине, женщина, чтобы понравиться мужчине, или ребенок, чтобы быть хорошим для родителей, замалчивает свои желания, а в конечном итоге приходит к тому, что ему больно от этого. Угу. И его это как бы, ну вот, можно сказать, что есть такая метафора, его это как будто бы режет изнутри. Ну и на самом деле это выходит на то, что он как бы внутри появляются разные части этого ребенка. Получается хорошая для родителей, плохая часть в тень уходит, ну то есть такая внутренняя расчлененка. И каждая часть используется под свои нужды, да? Одна с родителями. Да? Это как такая защита психологическая, верно? Да. Когда человек не может быть целостным, ему надо поделиться на части, Да. и он общается этими частями с миром. Да, но это не основной мотив сказки. Ну да. Это просто одна из вариаций, потому что сказки всегда, мы рассматриваем сказки в многогранности. И Андерсон, да, писал такие сказки только по одной простой причине. Он долгое время проводил в психической больнице, потому что там его работала мама. Поэтому он был в этом поле бессознательного. Практически чистого разума, да? Ну, конечно, когда мы попадаем в поле бессознательного, можно сойти с ума. Это как бы, если у тебя нет очень четкой корреляции того, что осознанно, а что бессознательно, ну, два мира соединяются, и ты не можешь уже ориентироваться, вот эту внутреннюю уверенность, внутренней стойкости, когда она пропадает. Ну, то еще представление. Угу. А вот, Марин, смотри, я не совсем понимаю мотив самой русалочки, потому что она живет во дворце со своей семьей, с большой. У нее все хорошо, то есть явно семья не бедная, в достатке. Ну пусть даже это подводная семья. Угу. Она один раз увидела этого принца в окно случайно во время грозы, там подсветила ей. Она его увидела. Угу. И такая самопожертвованность, чтобы быть с этим принцем. Ну, ради чего? Что она испытала в этот момент? Вообще непонятно. По-моему, она испытала влюбленность. Ну, естественно. Влюбилась. Ну, и да, разные всякие поступки совершаются из-за влюбленности. То есть, в принципе, ради любви люди могут и язык, ну, как бы и голос отдать, и волосы отрезать, и есть полностью преобразиться. Так это же и происходит повсеместно. Ради того, чтобы он меня полюбил. Мотив такой. Чтобы заметил, да? Чтобы он меня полюбил. Она же постоянно «он меня полюбил». Но опять-таки это очень поверхностный слой сказки. Есть. Ну вот смотри, ради того, чтобы нас полюбили, мы очень часто там хотим понравиться. Ну есть такое, да. Да, там одеваем красивое платье, там, ну, девушка, которая встречается с парнем, и жена, которая прожила большее количество времени, да, это будут две разные девушки. По большому счету, да. То есть ты уже утром не встанешь с накрашенными ресницами, тут же не побежишь, думаешь, ну нафиг. Ну так ведь? Да. Ну, поэтому, да, мы отдаем себя, отдаем свои части, чтобы понравиться. И потом в дальнейшем, либо мы эти части также и оставляем, и всю жизнь притворяемся, что мы такие, либо все-таки мы приходим к себе, что так жить невозможно, и начинаем рассматривать, а где же я, где мои потерянные части.
И начинаем потом собирать эти части, верно? Да, походы к психологу. Для этого есть, но самый главный вопрос, когда человек начинает там, в возрасте от 27 лет, начинает задавать, кто я, а кто я-то, кто в итоге я. Да, то есть он тут получается и жрец, и жнец, да, и на дуде и грец, и он везде разными своими частями поделился со всеми, Да? и ничего своего не осталось. Так. И внутренняя пустота, да, вот, наверное, у человека. Ну, внутренняя пустота в том числе. Потому что я вот через это сам лично проходил. Ощущаю внутреннюю пустоту, когда ты везде Пустота, поделился. одиночество — это такие достаточно страшные моменты, потому что они идут глубоко из детства. Это вообще такая младенческая история. Но опять-таки это не касается сказки. Да, ну если опять же вернемся к сказке, Да. да, если вернемся к сказке, смотри, вот мы уже проговорили то, что она начала делать так, чтобы принц ее заметил. Потом он в результате ее... Ну вот смотри, давай начнем сначала сказки, Давай, потому мы что, любим начинать сначала. потому что ты заходишь сразу в какую-то середину, где она все отдала. Но если мы посмотрим сначала начало сказки, какого персонажа не хватает? Мужского. У нее есть отец мужчина. Матери не хватает, материнской. Материнской не хватает части, да? И если мы посмотрим, на суше есть один единственный главный герой. Кто? Принц. Принц, да. И вскользь упоминается про королевскую семью. Но вскользь. Но вскользь, и она там в конце как-то появляется, но в основном история принца и русалочки, да. То есть принц — это мужская часть, которая находится на суше, русалочка — это женская часть, женская такая аморфная, можно даже, наверное, сказать. Можно, я так думаю, что можно так сказать. Потому что, во-первых, женская, она не до конца, она полурыба. Да? То есть русалочка — это полурыба, получеловек, полурыба. То есть, по сути, ее такая сексуальность, она не развитая. Правильно? Ну да, в зачатке только там. Угу. Вот. И если смотреть вот на эти моменты, то есть смотрим сказку прямо, что мы видим? Что действие происходит в море, а море — это и есть материнский аспект. И вот здесь вот самое интересное происходит, потому что мужчина изначально выбирает свою первую женщину на основе того, что есть в матери. То есть, по сути, сказка о том, что вот у этого принца анима живет в этом море. И дальше происходит все это знакомство со своей анимой, то есть внутренней женщиной. И она развивается. Анима — это внутренняя женщина в мужском. Но если вообще посмотреть сказки разные, да, то к султану, там Аладдин, да, к султану кто сватать приходит? В мужских сказках всегда приходит мать с подношениями от мужского. Ну тут я забыл. Это Аладдин, это вообще различные сказки. Давай мы быстренько про динамику, чтобы вот это вот все не углубляться. Да, динамика такая, что принц попадает в море, да, его путь, он плывет на корабле, корабль разрушается, он попадает в море. То есть о чем это говорит? Но если посмотреть вот эту динамику, то это говорит, когда человек, да, принц, он еще не король, он принц. Это какой возраст? 15-16 лет. Юноша, да, юношеский. То есть у него намечается какой-то свой путь. Он плывет по течению, по морю. Да, то есть он на своем корабле по материнскому такому аспекту, он начинает его познавать и куда-то плывет. И начинает тонуть. То есть он захлебывается в материнском бессознательном. Как это можно сказать? То есть в установках, да, то есть мать его начинает поглощать. Это хорошо, это плохо, да, вот такие говорят. Да, она начинает говорить, когда ты женишься, да, вот в мире как это происходит, когда ты там поменяешь работу, уму-разуму наберешься, будешь ты учиться или нет, то есть мать начинает захватывать его, и тогда человек начинает с пути сбиваться, принц начинает там с пути сбиваться и тонуть, и тут у него происходит знакомство со своей анимой.
То есть русалочка его подхватывает и выносит на берег. Вот у него происходит это первое соприкосновение, она его выносит на берег. Мало того, что в этот момент у него происходит и знакомство с принцессой. Да, через какое-то время... Да, это о чем говорит? О том, что когда мы знакомы уже со своей анимой, когда мы знаем, какая наша женская, да, когда мужчина знает, какая у них феминная часть, он уже знает, какая судьба его ждет, какая судьба ему уготовлена. То есть, грубо говоря, он знает уже, какую женщину он хочет, подсознательно. Да. Но он же говорит во всей этой сказке, он говорит то, что я женюсь вот только на этой, на той, которая меня спасла. По сути-то спасла его русалочка, но он видел глаза другой. Но факт в том, что на феминной части мы жениться, выйти замуж, да, мы не можем. Просто это такая наша внутренняя история. Ну, и Для того, чтобы, наверное, встретить своего человека, да? Вот конечно, когда ты знаком с анимой, когда ты знаком со своей феминной частью, со своей чувственностью, со своей внутренней историей, ты спокойно можешь уже и встретить вторую половинку. Ты знаешь, какая она. Ты не обманешь себя. Да, это замечательная, кстати, штука. Да, конечно. Потому что многие люди даже не знают, как их феминная часть выглядит. Так что, дорогие зрители, обязательно изучайте свои части. Но феминная часть, посмотрите на маму. Посмотрите на маму, посмотрите на всех. Ну, это можно составить список всех окружающих меня женщин, все мое детство. А надо говорить, это нравится, это не нравится, или просто без этого, без оценочного суждения. Просто смотрим, какие-то качества выделяем. Это, допустим. Но это будет всегда некий собирательный образ. Притом это не то, чтобы только от матери. Да? Если мы посмотрим в саму сказку, мы увидим другой пласт, то, что на дне морском живет Нептун, да, там царь, бабушка, кто там еще? Сестры. Сестры, да, то есть там много образов, из которых складывается. То есть там есть и мужская часть матери, да, и есть и бабушка есть, То есть ведьма оно есть. все всегда складывается. И ведьма есть, да. Которые всегда знают, что надо делать, чтобы получить. Да. А ведьмы всегда все знают. Это ведущая часть. Да, и интересно, когда принц знакомится со своей вот этой внутренней частью, с анимой, она теряет голос, да, то есть ему не нужен голос уже ее, она его ведет, она рядом с ним, и самое интересное, там есть такой момент, что он ее одевает в мужские одежды, то есть он говорит о том, что я тебя знаю, ты во мне уже есть. Вот это прикольный поворот. Да, и когда он с ней в контакте, почему она там уходит в конце? Потому что уже она растворяется, она уже везде. То есть когда они есть союз мужского и женского, когда принц уже женился на принцессе, то анима уже есть везде. Понимаешь, она в воздухе везде происходит воспарение. То есть, если почитать Юнга, то таким образом описывает, дух Меркурия можно почитать, там есть такой момент, когда описывается эта история воспарения. Это очень красиво, и тоже можно к этой сказке применить. И русалочка на самом деле сделала тоже такой выбор интересный в конце. Она не убила своего принца, чтобы не возвращаться в те условия, в которых она была. Есть же такой момент, что анима бывает и убивающий в том числе. То есть это уже такие разные аспекты. То есть она, по сути, приняла правила этой игры, и для нее, я так понял, это был следующий шаг такой перехода на следующий уровень. Потому что в результате этого доброго поступка она получила бессмертную душу. Она получила в итоге, бессмертную душу. Про которую подводные жители только слышали, что такое есть. Она перешла на другой уровень. Другой уровень из морского, в воздушный. Стала воздухом воспарять. Совершенно другой уровень. То есть у нее произошло движение вверх. И можно рассудить то, что, скорее всего, принцем и принцесса станут король и королева. То есть у них тоже внутренняя динамика. Но это такие фантазии на сказку.
Вот. А Андерсон, он гений, поэтому мы читаем его сказки до сих пор. И каким-то образом они нас притягивают. Там всегда такие неожиданные повороты. Да? Дорогие зрители, если у вас остались еще какие-то комментарии или замечания по данному вопросу, по данной сказке, оставляйте, пожалуйста, оставляйте ваши комментарии под этим видео. Подписывайтесь на наши каналы, ссылочки, как обычно, у нас под видео. И оставайтесь на нашем канале «Сказочные исследования». Здесь мечты становятся планами. Всем спасибо! Всем пока!